Лиша подряпанная и волк подряпанный. Говорит, ребята, ну кто как зиму провел? Волк говорит, блядь, поначалу было охуительно. По одной овечке тягал в недельку и класс. А потом их считать стали. Не достает. Ну меня, сука, и выхватили. Лиша говорит, я тоже, говорю, просрелась в курятнике в одном по две курочки тягала в недельку. И нормально. Потом их начали считать. И меня как выловили, как дали пиздо. Ну а ты, Миша, что? Наверное, лапу сосал в берлоге с ночь. Нет, говорит, я на стройке работаю. Ты что ты там делал? Авар? Это мандала, говорит, да хуя, кто их считает?

Говорит, лапу зажал. Говорит, настройки работают.